Так, всем привет. Видео мне выслали очередное. Ну, в двух словах кратко скажу, что с мая месяца я пока не играю в настольный теннис. Ну, нет тренировок и нет, нет разговоров. То есть я был пару там турниров, и я не знаю, не стал, описывать там, озвучивать, выложил пару игр, и вот на этом все. То есть не тренировался, просто ездил, выступал. Видео скинули в группу мне, у нас есть небольшие тут группы такие, челы пишут мне, популярные видео скидывают. Вот видео такое, которое сейчас неплохо смотрят. Опять Малахов, да? Ёпта. И знаете, я уже боюсь, как сказать, уродливая победа. Блять, у меня глаз нихуя не видит один. Как выиграть 90% матчей? И чё? Новичок профи обыгрывает. Короче, ну вот такая ситуация, но давайте включим. Сразу говорю, посмотреть я это не смогу до конца, потому что, блядь, это как клиника, блядь, полная. Постоянно смотреть вот этот бред. Просто сейчас вот, пока пишут, время есть чуть-чуть. Пещерного человека, который где-то откопал теннисную ракетку. Именно об этом думал почти каждый зритель Soul Smash, который наблюдал за матчем. Пещерный человек, Ламян, мячик, блядь, матч. Лин Джин-кунг. Игрок. Пятой десятки мира. Правая рука не разгибается. Переход. Ну, если я не буду дальше опять смотреть, ну, смысл, наверное, понятно, да, о чем. Так, Аламян, 50, я не знаю, какая ракетка мира, вы посмотрите. Но если вот так не слушать Пашу, опять-таки, потому что Паша, он человек, который понимает теннис с ограничениями, то есть у него Аламян, ну, типа пещерный человек и игрок. Аламян это очень сильный теннисист. Аламян занимается, по-моему, ну, у них вообще сборная Ирана или что, то есть это страна, в которой, как я понимаю, я не знаю флаг, надо посмотреть, кто это, но, ну, вот, понимаете, развивается теннис, очень много специалистов там сейчас различных, и в том числе китайских специалистов, то есть у него есть брат. Вообще я их смотрел команду, и я видел у Ламяна много игр, то есть не только с Лиангом, как я его называю, да, безусловно, Лианг топ, Лин Джин-кун, или как он правильно их, блядь, не выговоришь, Сунь Хунчай. Ламян бешеный чувствяк, это просто левша, очень неудобный, с не уродливым теннисом, а именно с нестандартной теннисной игрой. Вообще на топовом уровне, чтобы вот с такой нестандартной игрой куда-то вот вылезти, скажем так, и обыгрывать топов, но что-то точно в этом теннисисте должно быть. То есть какой-то уровень начала, подачи, и то, что он имеет, ну, какую-то подачу, вот посмотрите видео, я как вспоминаю по памяти, у него бешеная обратка, то есть у него просто обратка, блядь, тяжелая, притом он ее с обманными движениями, у него такие обманные движения немножко есть, в них какая-то размашистость и корявость, но это работает с форхенда, он левша, да, он все равно срезает, сбивает мячи, а слева он просто по всему со стола, ну вот, очень плотно вперед давит мяч, проделывает, и он, видно, работает завершением, очень сильно дает вращение при разных срезках, то есть вариативность игры у него очень приличная, в плане даже вот его, скажем так, нестандартности, то есть он не однобокий игрок, что вот
Ну, то есть, поймите, топы завязаны тоже на какие-то вот диапазоны перестрелок, да, там, вращений. То есть, это как определенные лыжники, которые бегают с определенной, не знаю, там, у них лыжи обработаны специально, определенно есть вот дистанции, которые они уже изучили. А тут нестандартный теннис, он может давать свои плоды. Поэтому я вообще считаю, что Паша несет, конечно, ну, какую-то ерунду, как он, пещерный человек. Ну, это, я не знаю. Ламян топовый игрок, он уровень 20-ки точно. То есть, и если вы посмотрите его игры, вы поймете, что он очень, ну, скажем так, импульсивный и навязывает свой теннис, умеет навязывать свой теннис. Вязкость такая у него есть, ровность счете, то есть неудобность. Победа у него есть над многими в 20-ке, я думаю, там если пройтись, он ни одного китайца обыграл и ни одного японца, поэтому можно это, конечно, проанализировать. Я уже забыл, про что видео, то есть я не ожидал, что будет, ну, такая бредятина. Ну ладно, что имеется в виду вообще тут? Давайте дальше посмотрим. Реклама. Когда мне было 14-16 лет, я очень много тренировался. Очень много тренировался. Да, я не понимаю, как смотреть. Я опять 3 раза рекламу посмотрел. Рекламный двигатель прогресса. Тренировался по 2 раза в день. И несмотря на такой объем тренировок, у меня было ощущение, что мои мышцы постоянно зажаты. При этом Опять я зажатые специально мышцы. делал упражнения на расслабление, ровно такие, какие показывают в своих видео. Несмотря на то, что я вроде бы занимался и все это делал правильно, ощущение зажатости мышц меня не покидало. Проблема решилась для меня достаточно легко. Когда я в 17 лет решил первый раз поменять себе ракетку. Взял ракетку более легкую. Мы это смотрим. Ну вот, начинается основное правило тенниса. Не слушайте никогда никаких эдиков. Это основное. Почему? Навязывание вот даже того же тонуса мышц. Вы никто, ни один, не обладаете ни медицинским образованием, ни пониманием, как работают руки. То есть это надо отдельно иногда от тенниса вообще столкнуться с некоторыми проблемами. Вот даже кто иногда травмировал что-то себе, они начинают более четко понимать работу даже каких-то рук своих, там, локтя, кисти, плеча. Кто сталкивался с проблемами, они начинают уже допетривать, как работают сочленения. Тонус мышц, вот, ребята, он не только дается природой, да, но удерживание тонуса. На тонус влияет очень сильная растяжимость, то есть фасциально-сухожильного аппарата. То есть очень важно, ну, как бы генетически быть одаренным, что ли, в некоторых видах спорта. Если вы будете резиновым человеком и пойдете там в штангу, в борьбу, ну, вас согнут в каральку и поломают. Там совсем другой тонус. И поэтому многие, кто приходит в теннис, особенно поздно, уже тонус запрограммирован там, борьбой, не знаю, волейболом, футболом. Есть бокс, но есть виды спорта ближе по тонусу, по работе мышц, по своим свойствам. Ну, взрывной тип какой-то, то есть легкость, да, скелета. То есть есть некоторые предрасположенности к виду спорта. Если вы даже иногда люди не занимались каким-то, да, спортом, иногда им легче даже в теннис научиться играть, понимаете, у них как бы более такая память мышечная, не забитая, не стертая. Напрягается Паша вообще, чтобы понять Малахова проблему, вот не только с головой, я вам не как специалист, я говорю, что это явные отклонения не даже не у него, а я думаю, вот у 90% уродливое понимание тенниса, потому что слушать человек, который вам рассказывает про тонус, и он делает упражнения убрать тонус. У меня даже есть куча видео, когда я их даже не выкладывал, на расслабление. Но это очень все индивидуально. Это надо работать с отдельным человеком и вообще понять иногда, сможет он вообще расслабиться или нет. И нужно ли вам расслаблять. Иногда, расслабляя некоторые сочленения, вы получаете травмы. То есть иногда нужно учиться даже топ скидать жесткой рукой.
Главное, чтобы у вас составляющие топ-спина, там корпус, нога, рука были. То есть рука, она постепенно дойдет. То есть если правильно работает корпус, ноги, рука начнет расслабляться. А так, иначе она будет все равно зажиматься. И никакая ракетка, как он вам здесь сказал, не дело. Инвентарь вообще это последнее место. Инвентарь это изюм, который может улучшить ваш теннис, добавить чувства, но никогда никакой инвентарь вам не поможет поставить ноги, корпус. То есть это вам придется над этим работать. Поэтому тут эти сказки. И основная проблема Малахова, вот как теннисиста, вот запомните, и как тренера в будущем. То есть этот человек набитый. То есть он всю жизнь играет с 1500. Вот у меня есть видео одно, где я с Самохиным, у него 1700, я не знаю сколько, постоял минутку и покидал топ-спин по подставке. И если вы увидите, как я кидаю и понарабатываю с ним, вот еще вот хотя бы 2 недельки, ну я реально, у меня уровень повысится в разы. То есть стабильность, плотность. Представьте, что этому человеку всю жизнь, Паше, его тренируют все 1700. У него окружение, его набивали. То есть и Паша, как он, он не очень хорошо понимает теннис и недалекий человек, он не понял одной истины. Вот это надо ему запомнить, изюм, и запомните, в чем проблема, вот, например, набитости. Когда ты играешь с хорошим инвентарем и человеком, умеющим давать тебе энергию, регулировать углы, тебе летят хорошие мячи, ты можешь по хорошим мячам создавать энергию, и твое тело будет работать лучше. Как только ты попадаешь в любительский мир, да, уродский наш любительский теннис, ты сразу понимаешь, что ты не можешь создавать там энергию по тем же пустым мячам, потому что инвентарь у многих просто говно. Такое отлетает, нету энергии. Очень много пустых, плоских и разных мячей, очень нестандартных. То есть на них выходить очень сложно. Их иногда вообще нельзя играть чистыми топ-спинами. Их вообще надо проталкивать, сбивать. То есть и очень должно быть много промежуточной такой игры, которая не будет мешать развиваться своему топ-спину. Паша, у него проблема одна, он всегда пытается кидать топс по всем, и он учит вот этот кидать топс, вот это даем накат. То есть его обучение, когда я смотрю, просто он, такое ощущение, вот у него мозг ограничен какой-то деревянностью, он из вас делает, знаете, вот какой-то рассказ у меня в детстве был, там, забыл, «Волшебник изумрудного города», где куча вот бревен было, и он создает из людей бревна. То есть он вот, я, Паша Малахов, создаю накат, когда ты не понимаешь, что чувствует твой тонус. Я вам больше скажу, иногда вообще очень вредно играть в теннис, если ты играешь неправильно. Лучше просто постоять, потянуться, повыводить руки, ноги и вообще заниматься. И 5 минут вот я рассказал вам. И то есть и набитые люди, вот он обязан всегда играть в теннис. Он не сможет играть ненабитостью. У нас вот есть куча людей его уровня. Ему натренировать некого и нечего научить. Он не может научить ничему. Но реклама, обязательства, я думаю, как тренеру ему надо себя раскручивать. Он начнет вам формировать какие-то вот такие, знаете, тупости. Вы должны вот в теннисе делать вот это. Я думаю, всегда у него, кстати, так. Не буду слушать про ракетку, давайте. Тактическое мышление. Он довольно простой, и я сам его использую в своих матчах. Проверено, он работает. Вот это. Глядя, у него такие ноги, вот посмотрите, у него все в наколенниках, у него все ноги, колени, он хромает, он как будто у него ноги проваливаются, жопа все время. Знаете, вот еще вторая проблема, вот Паши как тренера, он вообще не понимает, что такое таз, работа тазом. Вот в 2 словах, когда-то я занимался борьбой, уровня КМС я по борьбе, самбо. Я очень много вкручивал, нарабатывал, да, там, и у меня все время болели коленки. Моя правая коленка просто вот вырвана, вся разорвана, там, боковые связки, крест, там, мениск проблема, куча проблем.
И все это было до того момента, я вот боролся, уже в 21 год перешел, после пацанов по мужикам. Все ноги перемотанные, заматывал их, закачивал, всякое разное, ничего не помогало. И однажды мне вот в борьбе один пожилой чувак сказал: слушай, друг, у тебя вообще не работает таз. То есть он так пояс меня взял, прихватил таз. Оказывается, я не могу тазом, ну вот так вот дернуть, срыв захвата кисти сделать. То есть я тазом большими группами внутренних мышц не мог сбить захват. А я ему брался кистью под таз, подхватывал, да, за пояс. И он мне вот тазом, срывом, скручиванием просто пальцы выдирал. И я понял, что такое движение таза, что, оказывается, таз может работать. И как только вы научитесь немножко скручивать таз, немного натяжку вот этих фасций прожимать, даже не обязательно их скручивать, надо прожать ягодичную, здесь квадратную мышцы. И при разворотах вы будете не разворачиваться как Паша Дерево, да, Малахов тренер высшей категории, выворачивая все колени, а будете скручивать тазом, и коленка будет более легко работать. Вот у него это огромная проблема с биомеханикой, он ее решить не может. А с учетом пола, который сейчас вот выстилка, это актуально. После матча проведите анализ, где ответьте на вопросы. Какая у соперника... Вот сразу говорю, не занимайтесь херней, никогда не проводите никакой анализ. Вообще, до первых 3 лет ваша задача, первый год, не играть по шипам, ставить технику, то есть стараться ее ставить с мастерами спорта, хотя бы раз в неделю играть. 3 тренировки в неделю хотя бы должно быть по 2 часа с таким нормальным спаррингом. И не играть по шипам, по корявым первый год. Со 2-го года можно чуть-чуть добавлять вредности, гадости, да, чуть-чуть полезно по шипам потом поперекидывать. А так, и самое главное, вообще первый год, ну вот со 2-го года можно начинать играть турниры, особенно сейчас много делают турниров именно, ну там по рейтингу, да. Я считаю, это тоже полная хрень, вот до 600, да. Наоборот, вот если на тренировке у вас есть люди сильные, прям, ну такие неплохие, могут дать поиграть с силой, вот и таких человек 5. Играйте с ними всегда, вот с ними наигрывайтесь. И такими, не которые вас там, блядь, прям уничтожат сразу, а дают вам поиграть. То есть дают поиграть, и вы во время дают поиграть можете делать свои вот движения, которые вы уже, допустим, в первый год вы там поставили подрезку, начало, и обязательно всегда подача. Подача, без нее никуда. То есть наработка подачи начинается после первого года очень интенсивно. То есть должны на подачу акцент ставить и на начало. То есть не ориентируйтесь, у кого слабо, вы можете подобрать кого-то одного выиграть. Теннис сам придет, вы будете выигрывать своим потом, своим какими-то, навязывать свой. А вот так вот выиграть соперника, что-то там, подгадать, как-то ему неудобно делать, это можно, но это неэффективно. То есть такие победы вам не принесут уровень. То есть это для лохов все. Это не работает. Разминка, ладно, это пускай разминка, не буду слушать. Помогает экипировка. Что у нас? О том, как подготовиться к матчу и как собраться на матч. Есть некоторые моменты и Помогите, блядь, мне! атрибуты, которые вы можете взять с собой. Сука, как он это сказал? Увеличить шанс на вашу победу. Шанс увеличить? А если ты не умеешь играть, нахуй, как? Воды и вода с сахаром. Вода с сахаром. Ой, бля, он серьезно это? Представьте, вот, я извиняюсь, блядь, вы нормальные все, нахуй? Вам чувак говорит, возьмите бутылку водой с сахаром. Вообще, вот я вам дам вторую рекомендацию, может быть, ну, ушки закроют, кто меня не хочет слушать. Самое главное в день соревнований, вот, возьмите первое, что сделать надо, блядь, это просто хотя бы форму, вот чтобы вы ее положили с вечера, ботинки хотя бы вот и ракетку. Самое главное, ладно, трусы там, все, неважно, ракетку взять. И вот советую с вечера не обжираться, можете чуть-чуть дернуть какой-то напиток,
которая расслабляет. И самое главное, с утра сходите в туалет, по-большому. То есть, по-простому сказать, надо посрать нормально. То есть, чтобы во время соревнований путь к успеху ваш не завершился. Потому что, ну, если серьезно говоря, любые соревнования это очень большой стресс, и надо, чтобы кишка была чистая. А будет вода у вас, ну, водичку можно купить, вода должна быть с сахаром отдельно покупать. Но это просто вот, ну, блядь, ну для имбецилов, что ли, советы Но какие-то. для того, чтобы во время матча я получал энергию из сахара, который быстро дает мне Энергию силы для матча. сахара. А обычная вода нужна для того, чтобы Да, литр банан, да. вашей психике лучше включиться в матч. Увеличивайте силу постепенно. Еще несколько моментов. Лично мне помогало в борьбе со стрессом, когда я начинал себе под нос напевать песенку. В описании. Я не знаю, короче, пацаны. Объявление, что-то я что-то пропустил тут еще. Что тут в этих написано, что еще тут. Комментарии я читаю уже, я не знаю, что тут смотреть. В борьбе со стрессом, У него стресс у него в игре. становится более понятной и как будто бы замедляется. Второй момент. Отличный материал, там классно выглядишь. Рассмотреть Да. эмблему мяча. Когда вы следите за Молодец, мячом, спасибо, ваш зачет. увеличивается, и вы как бы думаете во время Блять, розыгрыша, пацаны, ну я, значит, не в тот теннис, а 4 майки. 4 майки, что надо сделать 4 майки, в смысле 4 с собой брать? Блять. Вы знаете, у нас есть люди, играют в одной потной майке, блять. И когда у тебя 2-2, влага дикая, у него мокрая майка, блять, потные ладошки, вот эта влага вся, ты в этой влаге, он тебя вот этой потной майкой, вонючей, блять, он тебя сносит. То есть не берите 4 майки, играйте в одной вонючей, и будет вам тоже успех. Я не знаю, вот эти все... да, 4 футболки сильные, я вижу. Все у нас, короче, сахар, футболки. Все, кроме того, что, пацаны, надо учиться играть. То есть пахать, работать, играть с мастерами. Вы знаете, я вам еще открою тайну такую. Вот если вы поиграете вот с таким игроком, вы можете просто вот заразиться чем-то. То есть от такого, вот у него контакт у Паши деревянный. Вот вы посмотрите, он умеет, допустим, постоять сильным игроком, да, но он сам не очень умеет навязывать контакт. Это вот я в его играх вижу, он начинает передавливать мячи. Это такая ошибка распространенная. То есть он не может управление ударами, как ошибаться меньше. Давайте поговорим немного о ваших ударах и их использовании во время игры. Я, в принципе, убежден, что хороший теннисист и даже выдающийся теннисист прекрасно знает свои сильные стороны. Матчи в целом. Это, я не знаю, это вот... Вот, ну что он тут это... Что тут... Его играешь, что это? Да, блядь, не могу я нахуй тут. Вот столько времени потрачено. Вы прекрасно понимаете, что вы делаете и зачем вы делаете. Но присмотрите к себе немножко деталей. Допустим, я начал понимать свою игру довольно поздно. Вечер. Не сделает. Он попытается найти заход или же отрежет слева. Да, вот, ну вот это все какое-то, я не знаю, нужно ли это Я мне... все-таки не правосторонний игрок, а левосторонний. Всем плевать на Боже, то, кем боже. я хочу казаться и что я хочу Боже. в итоге сделать. Важен лишь результат. И то, Представляете, как человек всю жизнь и вот именно это нужно. вот этих пролигах вот так вот играет, блядь. То он всю жизнь тренируется с 1500, любой из вас бы находясь, то есть к людям подходит, но он просто долбит куда-то, блядь, машет, все время машет. Короче, ну, понимаете, человек не смог научиться играть, и я не спорю, что человек может там подставить, там в каком-то у него, покидать вам БКМ, если он станет как БКМ, его вот нанять как БКМ и кидать, и то вы можете заразиться вот этим неумением. То есть избегайте этого. Ищите людей более чувствяков, талантливых, которые вам мячи будут все-таки как-то давать, которых у вас может получаться.
чтобы вы не долбили. Ну, зачем вам с деревом? Вот зачем какие итоги подводить? Вы попадете в настольный теннис, и первый год вы хоть что там думаете, как вы сыграли, с чем вы там какие-то менять, не менять что-то. Варитесь в своих теннисных кругах. Смотрите, где сильная сторона у кого в плане именно вращения, качества. И учитесь этому. То есть научиться именно элементу. Неважно, как вы там будете обманывать кого-то или что-то там менять. Вы должны создавать там лучшее вращение, плотность. И гоняться за инвентарем не имеет смысла. Инвентарь, очень много хороших сборок, их написано. Просто нужны нормальные руки, нормальная ракетка. Может в первое время вообще никакого не быть зацепа. Вы можете учиться и в голове много надумывать. Не надо это делать. Постарайтесь именно постоянно какие-то делать упражнения, улучшающие там, мобилизирующие, то есть, ну, чтобы себе вообще что-то не оторвать в первое время. Первые 2 года вообще не думайте подачку, отрабатывайте и просто, ну не знаю, играйте в теннис. Вот это все, вот это уродливо, вот это все, что вот это уродство. Я считаю, что не приведет это ни к какому успеху, только вы запутаетесь в настольном теннисе. Ладно, всем пока, уже и так было долго.